Поделитесь, пожалуйста, с ваших внутренних новостей за последние полгода какие успешные успехи у России произошли в рамках этой войны? Успеш... Успешные успехи. Ну результативные какие-то действия. Я не слежу прям так, Ну, как как новости не включу, постоянно называют какие-то населенные пункты, которые ходят в России. Есть... А И это я для, для вас могу... успех? Для меня нет, для меня вообще без разницы. Так оно же ничего не дает. То, что там еще Кому захватили не километр земли? Не, ну, тебе может ничего не дает, а ну, стране в целом дает. Ох, да? А что дает стране в целом? Территория у нас больше становится. Вот смотрите, я такое чисто случайно в диалоге с россиянином вышел на такую интересную тему. Вот вы первые россияне, первую чеченскую войну проиграли, подписали хасавюртовские соглашения. Вторую чеченскую уже одолели.